Здравствуйте! Сегодня 28 января 2024 года. Сегодня день ангела Елены. Все Елены, поздравляю вас с праздником и хочу вам спеть вот такую песню. Я Лена Летта из интернета. Вот такую чудесную песню спою. Елена, милая Елена. Мечтал быть гостем до утра. Ты только знал, что думай на Орловской, и вот такси у моего двора. Ты только знал, меня зовут Еленой, тебе дано кому-то лаской мстить. Пусть Бог простит меня за месть изменой, а как же быть, меня ты полюбил. Елена, я ж милая Елена, пыл угас, но не совсем. Елена, я ангел твой, Елена. Меня в тот вечер ты любил. С тех пор ты презирал измену, хоть многих перевидел и узнал. Ты в них искал лишь ту Елену, целуй, который все поддал. Потом ты столько раз пытался все вычеркнуть из памяти своей. Дом обходил, забыть старался, бежал, но неудачен был побег. Ведь я ж Елена, я милая Елена. Твой пыл остыл, но не совсем. Я ж Елена, ангел твой, Елена, ведь ты в тот вечер полюбил. Пройдут года, быть может, снова случайно мы увидимся опять. Я изумленными глазами взгляну в ночную вдруг память напрягать. Мне будет крайне неудобно маскировать забывчивость мою. Я смущусь вдруг благородно, скажу, я вас не узнаю. Елена, милая Елена, твой пыл